Može biti prizvani biti tolika povorom. No naštite sledovati nok, naštite biti lušem v tom napravljenju. Može biti prizvani biti ahranikom, no stante samim lušim ahranikom, чтобы ваша фирма стала самой известной в городе. Работа не настолько, чтобы получить зарплату. Если вы действительно работаете, любой из вас, кто работает только ради зарплаты, вы делаете себе вред, и вы делаете вред вашему начальнику и вашей фирме. Потому что вы будете спешить домой, вы будете опаздывать на работу, или вы будете говорить по телефону неискренно с людьми, вы будете пропускать и забивать работу выполнять. Если вы, особенно вы христиане, и вы так поступаете к работе, что ради зарплаты, чтобы лишь бы вам выплатить, чтобы выжить, вы издеваетесь над Богом. Вы должны идти работать, потому что вы чувствуете, что это свое место. Потому что это связано с вашей профессией. Это связано с вашим призванием. Это не с профессией, с призванием. Это связано с вашим даром. Вы чувствуете, это мое. Это мое. Поэтому даже если мне не заплатят ни копейки, я все равно буду делать. Если даже мне не буду платить или платить мало, это мое. Я все равно буду делать. И пока вы будете там верны малом, вы этим самым показываете Богу, что Господь, видишь, я возделываю землю. Я возделываю свою землю. Я иду, тогда Бог начнет посылать дождя, связи, средства, возможности, чтобы вам состояться. Потому что вы знаете, что пока я работал, я возделывал, я делал это бесплатно, но я это делал ради своей судьбы. Ибо я знаю, что я тут призван быть таким, пока этим самым я приобретаю опыт. С одной стороны, внешний опыт у тех, у кого я работаю, но с другой стороны, я делом, которым я занимаюсь, это работа, которую я делаю, я высвобождаю, реализую и тренирую свое призвание, реализую, выкладываю потенциал, который был скрытый во мне, заложенный во мне, я высвобождаю мою способность любить, мою способность работать, мою способность общаться правильно с людьми, чтобы когда я состоюсь и стану на своем месте, мне уже не придется учиться на ходу. Я уже буду самым лучшим. Дар человека не только поставить его перед велможами, дар человека еще накормит его. А когда вы будете работать не ради денег, мало или много, вы будете все равно больше работать. И это деньги придут еще больше, чем вам нужны. И когда деньги уже больше начнут приходить больше, чем вам нужны, тогда вы никогда не расслабьтесь. Вы не будете расслабиться и говорить, что ну, у меня же уже есть деньги, чтобы кушать. Но если вы привыкли работать ради зарплаты, когда достигнет какой-то уровня, вы успокоитесь, вы расслабьтесь, и деньги есть достаточно. Но когда вы не работаете ради денег, сколько бы их не было, вы все равно будете работать. Вы не расслабляетесь, потому что не ради денег вы работаете. И поэтому принцип любви, что я работаю для людей, я это делаю, чтобы высвободиться, я осуществить свое призвание, и ради людей самый лучший мотив. Я это делаю ради людей, и самый лучший мотив это тот, что я это делаю ради утверждения Царства Божьего на земле. Когда вы это делаете не ради этого денег, то никто, живущий ради других и ради царства, не может жить в нищете или в минимуме. Вы всегда будете увеличиваться. Поэтому Иисус говорит, что кто хочет быть большим, пускай станет меньшим. Служите. Делайте это для других. Вы обязательно станете большим. Вы не можете делать вот так. Ради этого и не стать высоким, состояться и не царствовать. Не может быть. Но причина, почему мы не царствуем, мы хотим делать минимум и получить больше. Потому что мы это делаем ради себя, не ради людей, не ради царства, не ради осуществления призвания. Мы хотим просто что-то получить. Эгоизм никогда не процветает. Даже если она процветает какое-то время, она потом угаснет, уничтожится и упадет. Вот почему самый лучший и первый закон, который есть в человечестве, это возлюби Господа Бога. Когда ты любишь, ты делаешь для других. Это не только для, но для царства, для мира, для других. Тогда тем больше ты делаешь для других. Представляешь? Если я произвожу костюм для себя только, у меня только будет один костюм. Но если я имею менталитет, что я произвожу костюм для мира, я хочу накрыть город, я люблю, я хочу обеспечить город,
тогда у меня будет не только один костюм, у меня будет больше костюмов, чем мне нужны вообще в жизни. Это во-первых. А потом у меня еще, потому что я произвожу для всех, у меня будет не только много костюмов, но столько рынка у меня будет, большого рынка, что у меня будет столько денег, поэтому все, которые стали миллионерами сегодня, через свои дела, это потому что они производили, они работали не для себя, не чтобы кормиться. Если что-то, чтобы кормиться, у меня уже достаточно, чтобы кормиться. Зачем я? Но они работали, чтобы обеспечить, чтобы реализоваться, чтобы какой-то цель достичь, чтобы для людей. Тогда у вас будет слишком много, больше, чем вы могли иметь. Так что, чтобы господствовать, нужно жить для царства. Нужно жить для людей, любовь, любить Бога и любить людей. Это идеальные цели. Когда это всегда есть, ты работаешь не для видимых, что тебе нужно. При этом Бог тебя обеспечивает больше, чем тебе когда-то нужно. Но при этом также ты обеспечиваешь многие другим, и Господь утверждается через тебя и через твое дело. Вот почему мы работаем. И все твое призвание, всякое призвание, которое Он призвал вас, это ради этой цели. Ведь написано, но пар поднимался с земли и орошал все лица земли. То призвание, которое Господь призвал вас делать, пар Божий, Божий Дух носится над этой землей. Бог носится и ждет ваши действия, чтобы вы утвердили это все. Дух Божий, пар Божий носится, готовить все это почты и ждет, пока мы пойдем, служители. Дух Божий носится, когда мы пойдем, будем работать через разумение. Мы всегда будем иметь результаты, пока эту цель Божия будет достигнута. Бог готовит и носится тоже в сердца бизнесменов, в сердцах людей, которые должны содействовать или помочь. Бог носится и ждет наши реакции, наши препарации. То же самое, тех людей, которые тебе должны помочь, тех людей, которые должны делать что-то в твоей судьбе, Дух Святой уже готовит и носится над ними, но ждет, пока ты не пойдешь. Ты должен вообще понять, что надо делать. Вот почему мы идем через разумение. Чтобы понять вообще, что надо что-то делать. Потом, когда разумение приходит, ты понимаешь, что нужно делать. Потом ты делаешь правильные поступки, и это приводит к правильному месту. И тогда правильные цели достигаются. Но когда нет разумения, ты всегда делаешь все неправильно. Дух Святой носится здесь, над теми, которые Он готовит для тебя. Но у тебя нет знания, что это сюда надо идти, а ты пошел сюда. И стараешься что-то бить здесь головой, бьешь, так далее, еще не получается. Не сюда надо идти, надо было сюда идти. Потому что Бог знает, что все, что нам надо по жизни, оно запрятано где-то. Написано, что нету ничего нового под небом. Все уже есть на земле. Где-то лежит то, что тебе надо. Надо просто знать об этом. Раскрыть надо. Дух Божий носится, поднимается с земли и орошает все лица земли. И что Бог делал? Пока человек не готов, все равно Дух Божий носится над всяким призванием. Над всеми призваниями, которые есть. Все равно Дух Святой носится. Хотя человек не готов. Но здесь мы видим, после определенного движения Духа Святого, все равно Бог человек появился. И создал Господь Бог человека из праха земного. И вдунул в лице его дыхание жизни. И стал человек душой живой. Видите, человек уже появился. Значит, что Бог говорил, пока человека нет, поэтому и нету дождя, нету воды. Теперь человек уже появился, и что мы видим? И насадил Господь Бог рай в Эдеме на востоке, и поместил там человека, которого создал. То есть Бог нашел призвание для человека и поместил его в призвание. Когда Бог приводит на покаяние, до нашего покаяния, до нашего возрождения, до нашего рождения даже, земля, которую мы должны были возделывать, уже была готова. Бог сначала готовил призвание вместо нашего царствования, до того, как вообще Он создал нас. Все это уже было готово. А потом Бог нас привел и открывает нам, чтобы до нас дошло, что, я понял теперь, почему Бог меня призвал. Я понял, почему Бог мне тогда позволил иметь такое детство. Я понял, почему Бог мне позволил иметь такое образование. Теперь я понял, почему Бог мне позволил вел по таким путем по жизни. Потому что такое призвание для меня. Вот таким образом Бог уже человека возродил, а потом показал ему место его возделывания, призвание его. Так, как и мы. Насадил Господь Бог
Рай, ведем на востоке, и поместил там человека, которого создал. И произрастал Господь Бог из земли всякое дерево, приятное на вид и хорошее для пищи, когда дерево, когда человек появился. Из Эдема выходила река. Не было дождя, но потом, когда человек появился, река появилась. Обеспечение. Когда человек нашел свое призвание, когда человек занимался тем, кем он призван заниматься, обеспечение заниматься. Как только что ты начинаешь плотную отдаваться тому призванию, которым ты призван, ты начинаешь видеть Божья река благодати, река Божьей благодати, река благословения, река милости, река обеспечения. Все начинает приходить в вашу жизнь. Но почему она не приходит? Потому что мы не приступаем, мы боимся, мы удерживаемся, мы переживаем. Мы не приступаем к тому призванию, которому Бог призвал нам. Поэтому и не получается, и мы не видим реку. Из Эдема выходила река для орошения рая, и потом разделилась на 4 реки. Имя одной Фison, она обтекает всю землю Хавилу, ту де золота. Видите? По мере развития, по мере возделывания земли Адама, по мере его действия и работы над землей, эта река, это источник, маленький источник. Она была только одно ручье раньше, только река, одно. Она возвеличилась, она стала большой, 4 аж реки, разделена на 4 направления. И даже в одном из этих реки написано, там где было золото. Все золото, которое нужно, все деньги, средства, которые нужно, чтобы ты осуществил те призвания, которые Господь призвал вас делать. Он золото уже поместил с вашим призванием. Бог поместил золото в твоем призвании, в твоей земле. Но поймите, пока человек не начинает возделывать землю, не то, что золото ты не найдешь, даже река не найдешь, даже реку не найдешь, тем более золото. А чтобы найти золото, надо сначала реку. Эта река сначала будет маленькая, всего ручье. Но по мере твоему посвящению, обогащению, разумению, знания, эта река разделится, ручье пойдет в разные направления. И тогда ты только дойдешь до золота. Мы же говорим о том, как через мудрость завоевать свой мир. Золото где-то скрыто в той земле, которую Бог тебе призвал. Обеспечение Божье есть в всяком призвании, всяком. Еще при Моисее Бог говорит, что левитам вашим даю десятину. Возделывание твоей земли есть золото для тебя. Если ты еще не получаешь, ничего не получаешь, ты делаешь все. Либо это не твоя земля вообще, это не твоя территория, это не твое призвание, это не свое делаешь. Либо если это ты свое делаешь, и нету ничего, и ты знаешь, что это свое, это потому что ты еще не докопал. Помните, река сначала пойдет как ручье маленькое, а потом только через какое-то время она станет 4 направления. И в одном из них будет золото. Но не только золото есть то призвание, которое Бог тебе доверяет. Деньги это еще не все. Но кроме денег нужно тебе еще счастье, мир. Имя одно, Фison, она обтекает всю землю Хавила, ту где золото. И золото той земли хорошее, видите? Бог даст тебе все достаточно хорошее. Там доллар и камень ониsk, что драгоценности другие, кроме до золота, кроме денег. Когда ты находишь свое призвание, там твоя радость, кроме денег. Деньги это само собой только чтобы обеспечить физические потребности. Но кроме денег есть вещи, которые дороже еще, чем золото. Есть онист, доллар, есть драгоценные камни, радость, мир, удовлетворение, счастье. Вот это все, когда ты утверждаешь Божье призвание. Вы можете говорить, но если я дам счастье это дело, у меня ничего не останется, я боюсь. А Бог что, он умер? Он верен твоему обетованию. Начни возделывать, и дождь пойдет, река пойдет, река обнаружится. Как через мудрость завоевать свой мир. Как через мудрость завоевать свой мир. Имя второй реки Гихон, она обтекает всю землю Куш. Имя третьей реки Хидекел, она обтекает перед Ассирею, четвертая река Евфрат.
И взял Господь Бог человека и поселил его в саду Эдемском, чтобы возделывать его и хранить его. Координальная точка призвания, наше существование на земле, это найти свою землю, возделывать и хранить. Найти свою землю, найти свое призвание, идти к этому направлению, возделывать, то есть развивать, чтобы оно дошло до уровня плодиться. Написано, что плодитесь, это начальное уровне. Имеет результат, хорошо, но чтобы оно пришло с уровня плодиться до уровня размножайтесь, умножения. И с уровня умножения дошло до какого уровня? Обладание землей. Но Бог говорит, что если это твоя земля, возделывай и храни. Защити свое призвание. Надо бороться за свое призвание. Потому что дьявол будет стараться. Храни свое призвание. Но кроме того, возделывай и возделывай. Пока оно не будет производить плоды. На элементарном уровне. Бог говорит, что это не моя самая лучшая для тебя. Не только производить плод, но и умножаться. Умножение должно быть. Вы должны иметь силы на то, чтобы вы распространялись. Умножение – это Божье призвание для нас. Умножение, а потом доминирование. Обладать рынок. Поэтому все идеи, которые у вас есть сейчас, начинайте думать не просто как начать, но начните уже видеть мудростью, духовным миром, как распространиться, и потом как довести до доминирования. Делайте планы, изучите рынок, изучите этот предмет, изучите это призвание, изучите все детали и думайте в направлении, пока распространится, потом доминирование, и все это уже пишите у себя. Но во все направления есть, людей тоже есть свое такое направление. Вы должны найти свою территорию, должны довериться Богу за это и идти на вклад. Теперь я хочу доказать вам, почему это все нужно. Почему это все нужно. Когда Бог спас нас, только наш дух был спасен. Именно в духовном мире, именно нашего духа, Он поместил в Эдеме. Когда человек был в Эдеме, он был совершенный, у него не было проблем греха тогда. У него не было проблема разума. Он общался с Богом, поэтому он мог делать невероятно великие вещи. 2 глава Бытиев, 19 стих. Господь Бог образовал из земли всех животных половых и всех птиц небесных и привел к человеку, чтобы видеть. Представляете, все животные, которые есть, это 500 000 штук, может быть больше. Чтобы человек видел и запомнил, значит. Чтобы видеть, как он назовет их. Дал название миллионных животных. И чтобы, как наречет человек всякую душу живую, так и было имя ей. Человек без греха, его разум, его мозг работал на 100%. Но в настоящее время, самые умные гены, которые когда-то жил, их мозг работает на 2 или 2,5. До 5%. Самый большой до 5%. До 5% мозга мы используем. Самые умные из нас, самые гены из нас. То есть остается 95% способностей мозга, которые никто из нас даже не трогаем. Так что не думайте, что я глупый. Нет такого понятия, как глупый. Особенно во Христе Иисусе. Надо развить только. Поэтому у нас резервов, Боже мой. Но когда человек в миру, он ограничен. Потому что они не общаются с Богом. Видите, человек верующий не ограничен Божьим. Если человек в миру начинает развивать свой мозг, даже если они гены, до определенного процента, вы знаете, что с ними происходит? Они попадаются в психиатрическую больницу. Почему? Потому что нету жизни Божья. Когда Адам был в Эдеме, написано в 3 глава Бытие, 8 стих, что Бог приходил прохлады дня и гулял, и общался с человеком. Человек общался с Богом, и этим самым восстанавливал клетки. Жизнь Божья возрождает нас. Почему нам всем хорошо, когда мы приходим в церковь? Потому что здесь Бог, Дух Божий здесь. И Дух Божий теперь живет в нас.
И Дух Божий восстанавливает нас. То, что происходит с неверующими, когда они работают слишком много и уходят в психиатрическую больницу, с нами уже это не может произойти. Потому что Дух Божий уже сообщается с нашим духом и восстанавливает как в Эдеме. И расширяет наши способности. Поэтому у нас неограниченные способности мозга. Поэтому из верующие, из церкви должны быть самые крутые проекты, самые сумасшедшие изобретения. То, что человеку никакому грешному не по силе никогда. Все теперь нам по силе благодаря возрождению. Вы понимаете, какая разница теперь? Есть огромнейшая разница между нами и миром. И то, что Адам мог делать, он мог это делать, потому что не было греха в нем. Он его дух был совершенный, и он общался с Богом все время. Он мог назвать и запомнить в его голове все 90%, все животные мира сего. И я вижу это в моей жизни происходит. Я вижу это в моей жизни. Я могу запомнить почти все. Я могу мыслить и думать о любом предмете и разбираться. Не надо даже изучать много, как такового. Нужно просто видеть, знакомить, очень заинтересоваться в этом. Потому что мы общаемся с Богом. И когда вы общаетесь с Богом, Духом Божьим, пристирайтесь и молитесь на языках, роль моления на языках, возрождение вашей способности скрытой. И когда мы это делаем, все это оживляется. Поэтому наш разум может придумывать и расширяться до максимума и не чувствовать даже усталость этого. Но, однако, Адам мог это делать, назвать 5 миллионов, допустим, животных. И даже не иметь проблем, и запомните. Но какая тогда разница теперь между нами и Адамом? Проблема в том, что мы теперь, в отличие от Адама, были грешными. Мы до Христа держали в голове грех, убила много чего в нас. И грех держала в нашей мысли, мы в душу нашу имели много мусора. Человек состоится из 3: дух, душа и тело. Дух тоже внутри, душа внутри. Душа, что такое душа вообще? Это совокупность разума человека, интеллекта его, чувства его, воля, внутренняя воля его и память, мозг, все это. Интеллект, воля, чувства, это душа. Моя душа, то, что мне дает знать то, что я знаю. Тело, дух, но душа в середине. Очень многие христиане, к сожалению, когда мы каемся, мы говорим, что дух спасен. Значит, влетаем в облако, аллилуйя, я спасен. Это хорошо. Этим самым я развиваю себя духовно, чтобы общаться с Богом. Бог здесь, Бог чудесный. Но поймите, что дух дан нам, чтобы мы общались с духовным миром. Потому что Бог есть дух, мы тоже есть дух, чтобы мы могли выходить ему в контакт с ним. Душа дана нам для общения миром интеллекта, интеллектуальным миром, чтобы выразить, чтобы сказать, какой бы у не было мысли в моем духе, без моей души, без моего мозга, без моего интеллекта, мой дух, я лично, я не буду знать, о чем Бог говорит мне внутри. Я не знаю, что творится в своем внутри, своего духа, в духе. Здесь Бог, Дух Святой во мне, в моем духе. И здесь Дух Святой говорит моему духу. Я принял Иисуса. Дух Святой общается с моим духовным человеком. Он открывает Бога в мне. Но я никогда его не пойму. И я даже не пойму, что Бог в моем духе. Потому что если мой разум, моя душа это не подхватит из духа, если он не подхватит то, что происходит там, и даст разъяснение моему мозгу, я не пойму, что во мне творится. Вот почему часто мы чувствуем что-то внутри, ощущаем, молиться и так далее, но мы не понимаем в голове. Разум не понял. Поэтому разум в середине между то, что происходит в моем духе, и то, что я пойму. Разум не дает разумение. Душа не дает понять, что происходит во мне, Богом. И разум также дает сигнал. Все то, что творится во мне, разум дает сигнал моему телу. Если разум не скажет, голова не скажет моему телу, я хочу внутри славить Господа, но пока разум не пошлет информацию мозгу, мозг не пошлет информацию телу, я бы не поднял бы руку, чтобы славить Господа.
Мой дух хочет, я рыдаю, я плачу, я чувствую, что томится дух, что-то происходит, что-то мне не хватает, что-то люди в мире говорят, что душа болеет. Почему они говорят, что душа болеет, и они не поняли, что это Дух Святой с ними общается, потому что они не развиты, их разум в этом направлении не развит. Они не обучены словом. Вот почему разум – это самое центральное. Допустим, что такое дух? Дух – это жизнь. Если духа нету, человек мертв, тело и душевно. Дух – это самое главное, это жизнь, это ядро. И жизнь – это общается с жизнью Божьей, Духом Святым, когда мы спасены. Но я сам, мое тело, я не понял бы ничего и не пойму ничего, если не душа. Поэтому мы должны заниматься тем, чтобы развивать свою душу. Чтобы заниматься своей душевной развитием, умственной развитием, чтобы максимально развиться, чтобы мы могли охватить Бога и понять, что такое Бог. Во-первых, и чтобы максимально развиваться, чтобы мы могли давать инструкции нашему телу, чтобы мое тело могло исполнить желание моего сердца. Поэтому самое вообще-то центральное, что мы должны развить в своем теле, это свое разумение. Поэтому мы изучаем Слово Божье. Потому что, допустим, Бог приходит ко мне, открывает. Я даже не знаю, что Он мне говорит. Значит, просто что-то чувствую внутри, но я не знаю, что я чувствую. И пока через Слово Божье, я не пойму, что, вот воля Божья для меня. Вот что Он мне говорит делать. Тогда я начинаю сотрудничать и понять Духа Божьего. Сотрудничать с Ним. И тогда мозг мой, душа моя дает инструкции тела. И осуществляемся. Самое ключевое. Но когда мы приходим к Богу, иногда мы думаем, как будто мы уже на небе. Мы игнорируем душу. И поэтому христиане в основном не осуществлены миру и не реализованы. Наоборот, мы имеем потенциал. Адам тоже имел тело, имел дух, который общался с Богом, но у него тоже разум был так развит. Вот почему его разум мог назвать всех животных и запомнить их. Развитие. Как раз наша беда теперь-то в том, что мы уже вернулись к Богу, мы уже общаемся с Богом, но разум у нас отемненный полностью от греха. Неправильное воспитание. Мы думаем все неправильно. Мы думали по греховному, мирскому. У нас мышление все грязное. Мусор. Одно. Поэтому, когда мы уже спасены, тело остается такое же. Не надо ничего там делать. Но душа совсем противоположная той жизни Божьей, которая в духе уже произошло. Поэтому мы должны учиться. Поэтому мы приобретаем познание Бога в душу, чтобы знанием Божьим обновить свою душу и общение с Богом. Вот почему мы молимся. Вот почему мы поем и танцуем, чтобы дух наш, внутренний человек, мог возрастать над душой и над телом, чтобы мы могли быть чувствительны к Богу в своем духе. И когда мы изучаем о Боге, тогда Дух Святой, наш разум понимает, что мы делаем. Поэтому мы проповедуем. То когда-то получили откровение из Библии. Вы читаете Библию, просто дошло до вас. Это не разум получает откровение. Это Дух Святой открылся вам. Я вам докажу. Как? Откуда я это знаю? Потому что когда откровение приходит к вам, может быть, это место Писания уже читали 10 раз раньше. Но когда это просто открылось вам, вы уже поняли. Теперь попробуй объяснить третьему человеку. Ты начинаешь ему объяснить, говорит, да, я понял. Но ты видишь, он не понял, что я говорю. Но он не понял. Потому что даже тебе иногда тяжело до конца объяснить все то, что ты понял внутри. Потому что то, что Дух может охватить миллион раз больше информации. Ты просто знаешь внутри то, что ты понял. Но слова у тебя не хватает. Потому что душа не развита до уровня духа, чтобы рассказать и передать все то, что почему надо развивать души и заниматься этим. Дух-то может общаться с Богом, но ты никогда не будешь знать, что Дух делает. И говорит, пока твоя душа Боге и в твоей профессии не будет развита. И поэтому, когда у нас есть какое-то призвание, у каждого человека, когда вы молитесь на иных языках, Дух Святой открывает вам, как идти, что делать. Но иногда вы не понимаете, вы даже ничего не разбираете, потому что ваша душа не развита, чтобы понять, чтобы уловить отсюда из духа и передать вашему мозгу и вашему телу, чтобы для действия. Вы не поняли, вы молитесь на иных языках, ничего не поняли, вы считаете Библию, потому что не развита душа до конца.
To jest tam naprawienie profesji. Допустим, ty pryzmam by wraszą. Или biznesmenu. No ty nie развивал твою душу в области вращ. Ты призван быть врачом, верующий, и ты пошел поступить, вы знаете куда? В библейскую школу. Хорошо, в библейскую школу. Ты что-то знаешь о Боге? Ну что дальше? Ты никогда не станешь врачом таким образом. А как стать врачом? Надо развивать душу тем, чтобы поступить в медицинский институт и развивать свою душу, интеллект в этом направлении. И тогда ты будешь получать и способен получить информацию, которую Дух Святой дает твоему духу в области твоей профессии, в области твоего территория, владания, в области врачебной техники. Бог говорит какие-то вещи твоему духу, но ты никогда не поймешь, ты даже не знаешь, что творится. Но когда ты уже развит, как интеллектуально в области медицины, тогда ты говоришь, я знаю, что делать теперь. Потому что информация начинает поступить в направлении от Духа Святого к тебе, твоему мозгу, ты начинаешь знать, что делать. По вашему признанию и разумению, в том направлении, которым вы призваны, абсолютно необходимо. Вот то, что имеется в виду о том, что мудрость устрояется дом и разумом душою утверждается. Пока ты не приобретешь разум, никогда не утвердится того, что происходит здесь в физическом. Поэтому, когда мы начинаем понимать наши призвания и так далее, самое первое, что мы должны делать, начинать углубляться в развитие души, знания, разумения, приобретать, чтобы потом мы могли понять, что Дух Святой уже творит с нами, понять эти лексиконы и идти слушаться и исполнять свое призвание. Мы развиваем свой интеллект через Слово Божье, во-первых, и потом через то призвание, то направление работы, которое Бог доверяет призвание нам. Так что между тобой и твоим успехом в жизни стоит душа, которую нужно развить, чтобы ты мог дойти до того, чтобы, как Адам, назвать всех животных по имени. Римлянам 12 глава, 1 и 2 стих. Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, предоставьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего. О чем речь идет? Тела. Бог говорит, что я призываю вас, используйте, предоставьте ваше тело разумному служению, богоугодную. То есть, используйте ваше тело, ваши ресурсы, вашу энергию, все то, что у вас есть, ваше тело, к исполнению, то благую сил, призвание, служение, дар, который Бог доверяет вам. Представьте, ваше тело, исполнение своего призвания. Занимайтесь своим призванием. Итак, умоляю вас, жертвуйте. Милосердием Божьим предоставьте ваше тело жертву живую, святую, благоугодную, для разумного служения вашего. И не сообразуйтесь веком этим, не сообразуйтесь миром сего, люди, которые не служат Богу, которые делают, как они хотят, которые живут, как они хотят. Но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, то есть воля Божья, благая, угодная, совершенная, чтобы познавать. Не сообразуйтесь миром, не то, что они хотят, то, что не есть воля Божья. Только живут блудят. Но ты преобразуйся обновлением ума твоего. Преобразуй свою жизнь. Через как? Обновлением ума. Предоставь свое тело, осуществление свое призвание. Но как ты можешь тело свое жертву благую, осуществление служения? Ты не можешь это никогда делать, пока ты не будешь разум свой обновлять через разумение, чтобы познать, какое призвание Божье, какую волю Божья благую. Ты должен через знание, познание, обновлять через познание, познание обновлять. Душа это уже черное, умраченное неважными информациями из мира, но прошлые гадости, которые мы набирали до покаяния, это в середине душа. Нужно его обновлять, прежде чем тело могло предоставиться на служение, исполнение служения. Нужно обновлять все то, что гадости, которые мы нахватили из мира и так далее. Нужно это все обновить познанием. Как мы обновляем наш разум? Через познанием. Мы берем знанием в это направление. И этим мы обновляем того гадости, которое было. Мы выбрасываем. Когда мы это обновляем, тогда мы можем знать, мы преобразуем уже свою жизнь. Как мы преобразуем? Потому что теперь душа это способна духовным миром контактироваться и
Это все преображает нас. И тогда наши тела может идти и делать то, к чему призваны. Так что нет преобразования жизни вашей. Хотя вы имеете призвание, да. Бог дал вам какой-то сил, да. Но преобразование, как таково, не произойдет никогда без обновления ума через познание. Твоя жизнь никогда не изменится отсюда, как оно есть. Допустим, тому, который Бог хочет, чтобы она была. Тому служению, призванию, цели, которые Господь уже наметил для тебя, пока ты не обновишь ум через познание. Тогда твоя жизнь полностью преобразуется, и эта половая трава и кустарник появится. Кустарник появится, и ты состоишься, преобразовался из негодного человека и непростого человека, кустарник Божий, тогда и река, и все это только через познание, все, что есть воля Божья. Очень ответственная вещь. Кто из вас догадывается, чему Бог его призвал? Кустарник его. Это есть уже у Бога, действительно. Если эта идея пришла к вам, что такое идея вообще? Как Бог дает знать свое призвание? Как вы можете знать? Когда вы приходите к Богу, Бог сразу начинает заниматься тем, чтобы открыть вам ваше призвание. Вы читаете Библию, вы слушаете проповеди, вы имеете чувствования какие-то к определенным вещам, увлечения. И Бог дает и направляет. Это будущее, которое Господь уготовит для вас. Это будущее уже готовое. Кустарник еще нет, не видно, но она уже существует. Мудрость сначала существует как архитектурный план, уже есть. Но вы еще не видите, дом устраивается мудрость. Мудрость, она уже построена все. Но ты здесь не видишь ничего, и Бог начинает тебя подсказывать. Ты раньше занимался медициной, ты раньше занимался учителем, а это не мое для тебя. Ты начинаешь иметь бремя для разводных, ты начинаешь иметь бремя для наркомана, алкоголика. Вот мое. Вот то, что я тебе призываю. Он начинает тебя давать бремени. Он начинает тебя подсказывать через Библию то, к чему он тебя хочет призывать. И через проповедь ты начинаешь понимать, догадываться. То, что ты называешь догадываться, подсказка такая, это Бог забрасывает тебе как бы спичками. То, что здесь. То, что здесь, Бог уже приготовит для него. Вот оно. Вот оно. Он же. Но он же ничего не видит. Это все в духовном мире. Все это в духовном мире. Она здесь. Это все. В духовном мире. А он ходит здесь на земле, молится Богу, не знает, какое мое призвание. И Бог, картина же есть, его будущее, которое он уготовил для него. Бог, через Библию, читание Библии. Та картина уже готова. Через разговоры людей. Через сон. Через чувства. Бог, его будущее. Что Бог делает для него? Бог дает ему идеи. Идеи. Бог никогда ему не покажет всю картину. Потому что тогда не надо будет ходить по вере. Бог запросит чуть, чтобы он идеи понял. Идеи — это самый главный товар. Это 50% всего. Я имею идею, какое призвание у тебя есть. Когда это уже есть, Бог ожидает, чтобы теперь ты преобразовал свою жизнь из этого без пиджака, преобразовал через познание. Обновление ума через познание. Это есть путь дорогой, который должен идти отсюда до сюда, чтобы утвердить это разумение. Поэтому вы, которые говорите, что вы еще не знаете, какие-то идеи, которые у вас приходят, если это уже спичкой, моргало у вас в разуме, в сердце, не сомневайтесь больше, это свое. Идеи маленькие, которые вы получаете и так далее, маленькие, возьмите, схватите за это. Учитесь в этом направлении, развейте это, и вы дойдете до места своего осуществления. Поговорите с Богом и скажите ему: Господь, я понял. Поговорите просто с Богом, поговорите с Ним. И отдайте ему обратно это видение, которое он дал вам. Вспомните свою жизнь, вспомните свое призвание, вспомните то, к чему он призвал вас, и скажите ему: Господь, я верю Тебя, Господь, что это будет расти. Я верю Тебя, Господь, что река и дождь приложится к этому всему. Я верю Тебя, Господь, что дождь будет. Дождь будет. Дождь будет. Дождь будет. Я пойду возделывать землю. Я пойду возделывать эту землю, Господь. Я пойду возделывать эту землю. И я знаю, что река откроется.